Нас греки древние любили, мудры и на руку легки. Они посуды много били, чтобы нам достались черепки. И клады прятали небрежно везде монетами царя, затем, чтобы познать успешно, могли мы каждого царя. Они грядущего картины легко могли воображать и сразу строили руины, чтобы ничего не разрушать. Но дело в том, и перед тем, как буду петь, одно слово будет, не наше английское, абьюз, непотребство, кровосмешение. У этого слова много значений. На чудо-острове, где блаженство коровьим выменем по губам, китовый остров, как совершенство архитектуры, высокий храм. Жара там выдавит пот на капли, загнетесь тюбиком, как вопрос. Где мы на Кипре, или на Капре, или на мысе собачий нос? На мысе держат носы по ветру, погрешность градуса минус плюс. Там чужеземец глядит на Федору и тычет пальцем в нее абьюз. Она автограф дает охотно и убегает за горизонт. И может где-то почти у понта догонит вырванный ветром зонт. И оглядевшись глухой вдовой, по Ипполиту подымет вой. На мысе, где Парфенон китовый еще разбить не успел прибой. На мысе, где Парфенон китовый еще разбить не успел прибой.